Друзья, всем привет! С вами компания «Русский печник». Меня, как всегда, зовут Иван. Вон Михаил. Мы занимаемся сейчас установкой камина и сбором для него теплового короба. Сейчас все на стадии завершения. Топка у нас Сигуин, чугунная. Короб собирается из суперизола. Более подробно, как мы собираем такие короба, можно увидеть в видео, которое мы закрепим в комментариях. Мы снимали уже про это все. Как работать с этим материалом и все подробно. Заказ у нас довольно необычный, в том смысле, что у нас очень сильно здесь ограничено пространство по высоте. И опять же, вот здесь вот можно наблюдать сейчас кирпичную кладку. Мы ее никак не закрываем, потому что у нас просто не хватает на это места. Топку надо было поставить только сюда и никак по-другому. Соответственно, здесь до этого была такая вот стенка. Сейчас вы увидите как раз, как мы ее рушим. На это у нас ушло довольно-таки очень много времени. И нам надо было как можно глубже посадить топку. Как говорится, с задачей справились, все сломали, все подвинули. Здесь уже в этой кирпичной кладке был строителями спроектирован дымоход для камина. Мы к нему успешно подключились через переходники, потому что там труба побольше, а здесь 200-я. Кирпич весь покрыт жаропрочным лаком, чтобы он и не пылил.
Сейчас мы занимаемся финальным листом. Вот Михаил как раз вырезает, грунтует, который уже будет устанавливаться сюда. Элементы, которые подвержены более большому воздействию тепла, мы обычно покрываем фольгой 80 или 100 микрон, на мастику приклеиваем. Как у нас сделано, например, вот здесь вот на крышке, на задней стенке. И вот здесь вот на передней стенке мы тоже обязательно так сделаем. Как раз тот лист, который вырезает сейчас. Ну, как раз сейчас Михаил идет его примерять. Сейчас посмотрим, как он. Опа. Почти в микронах. Ну что, можно не крепить? Уже так висит? Уже все. Ну все, отлично. Сейчас тоже так же будем делать вот сюда пластины, которые будут соединительными, чтобы шов не был сквозным. Ну и, соответственно, все это прокручивается саморезами, чтобы это было более крепко, ну и промазывается мастикой.